Итак, дорогие друзья, для того, чтобы сделать нашего интересного аиста единичку, нам сегодня понадобятся такие интересные материалы, как акварелька, соответственно, баночка для воды, конечно же, простой карандаш с ластиком, фломастер для того, чтобы обвести все это дело красиво, контуром, чтобы наш аист не потерялся, кисточки разных размеров и цвета восковых мелков: коричневый, черный и красный. Давайте же с вами начнем. Наша циферка единичка выглядит как две палочки, которые находятся под каким-то углом. Мы сейчас ее нарисуем. Для того, чтобы она не была у нас одна, у нас будут две единички на страничке. Одна побольше и вторая поменьше. Для чего, вы сейчас все поймете. Вот такие вот у нас единички. На какую же птицу она похожа? Я думаю, что на аиста. Знаете таких птиц? Они красивые, большие и белые. Для того, чтобы нарисовать аиста, мы к нашей единичке большой пририсовываем половиночку круга. Вот такую вот аккуратненькую. Если вам сложно, то вы можете найти маленький круглый предмет, например, 5-рублевую монетку, и обвести ее, чтобы получился более ровный полукруг. Вот так мы его обрисовываем. Нашу единичку, для того, чтобы ее не потерять, давайте обведем маркером, потому что она у нас является основой всего рисунка. К ней мы будем рисовать все остальные вещи. Аисты очень красивые птицы и селятся в гнездах. Вы когда-нибудь видели аистов? Я, честно говоря, нет. Но я думаю, что рано или поздно вы их увидите. Итак, мы нарисовали головушку. Мы нарисуем, обозначим глазик, который потом будем раскрашивать. От одной части единички к другой прорисуем линию нашего клюва аиста. Уже похож? Мне кажется, что да. Давайте посмотрим. У аистов длинные-длинные шеи. Еще длинные шеи бывают у страусов, у фламинго и у цапель. Но мы сейчас нарисуем шейку. Мы ведем такую не очень прямую линию от головы к туловищу. Не такую. Делаем его чуть-чуть изящней. Потому что если нарисовать прямую шею, он как будто бы столбом стоит, да? А тут он похож у нас на такого аиста. Птичка уже начала появляться, и ее тельце у нас будет таким вытянутым овалом, который немножко превращается в капельку. Мы его вот так вот обозначим. Оп, оп. И прорисуем для того, чтобы потом смочь раскрашивать. У аистов очень большие хвосты, такие красивые, черные. Поэтому мы наш овальчик будем соединять с таким треугольничком хвоста. То есть у нас здесь будет такой треугольничек с перышками. И мы к нему добавляем наше тельце. Рисуем аисту. Чего у нас не хватает? Правильно, крыльев. Обозначим крылышком, потому что он у нас сейчас не летит, а спокойно сидит. Крылышко такой дугообразной формы. Такая тоже не очень прямая линия, для того, чтобы он более изящно и красиво смотрелся. А если аист сидит, на чем он сидит? Скажете вы. Не знаете? Сейчас скажу. Сидит он у нас в гнезде, но ему не хватает лап. У него такие мощные лапки, которые похожи на две тросточки. Для того, чтобы показать, что они у нас не просто две палки, торчащие из туловища, мы рисуем еще два полукруга для ножек нашего папы аиста. Или мамы. Кто знает. Мы можем не рисовать продолжение лапок, потому что их закроет наше гнездышко. Гнездышко будет овальной формы.
Мы вот так вот перекрываем ему лапки. И делаем большой-большой овал, в котором находится наш аист. А зачем еще одна единичка летает в воздухе? Как вы думаете? Там будет маленький аистенок, но тоже с большими ногами. Вот сейчас мы нарисовали внутреннюю часть гнезда. Для того, чтобы сделать его объемным, нам нужно еще раз повторить линию овала снизу. Вот так вот сделать похожую дугу на верхнюю. И соединить их двумя полукруглыми линиями. Получилась как такая клумба. Пока что. Потому что мы еще не сделали и на ней веточки. Берем, обводим вторую маленькую единичку. У нас тут будет аистенок, мы уже с вами сказали. Повторяем те же самые движения, что делали, когда рисовали большого аиста. Ну так вот от единички проводим линию, делая ему клювик. Головушку делаем теперь в другую сторону. То есть вот этот у нас смотрит в одну сторону, а другой аист в другую, на своего папу. И немножко сгибает шею, вот так вот выгнутый, как будто бы в чем-то провинился, съел лишнего червячка. Или наоборот говорит спасибо, наклоняя голову. Вот такую изогнутую шею мы ему нарисовали. Капелька наша идет в другую сторону. У нас та есть в одну, следующий в другую. Так как он у нас маленький, то и овальчик будет поменьше. Не хватает ему хвоста треугольничком и крылышко, которое мы прорисуем при помощи восковых мелочков. Вот так вот мы его обозначили. Все лишние линии стерли, чтобы они нам не мешали. И нарисовали ножки. Палочки. Палочки с полукругликами. Вот наш аист в гнезде. А у этого аистенка есть еще не вылупившиеся братики и сестренки. Нарисуем в нашем гнезде парочку яичек, таких овальных. Можно парочку, а можно троечку, а можно вообще не рисовать и сделать червяков, как будто бы они кушают. Значит, мы сделали наши контуры. И прежде чем рисовать акварелью, будем некоторые элементы прорисовывать восковыми мелками. Мы берем коричневый цвет и понадобится черный цвет. Они нам нужны для того, чтобы в гнезде появились веточки. Вот так вот в разном порядке можно прорисовывать их. Можно не обязательно рисовать какую-то палку прямую. Вот так вот внахлёст и в одну, и в другую сторону. Интересное свойство восковых мелков в том, что краска по ним не рисует, поэтому наши веточки не размоются ни в коем разе. Мы вот так вот в разные стороны насаживаем веточки, потому что аисты наши, птички, очень-очень трепетно относятся к гнездам. Они профессиональные строители, и их гнезда иногда бывают очень большими, до 1,5 метров в длину. Вот такое огромное гнездо, вы только представляете. И весом гнезда у них выходят около 20 килограммов. Это же, наверное, как вы весите? Может быть. Так что гнезда у них такие большие, очень прочные и очень интересные. Интересно еще то, что когда аисты улетают на юг зимой, они потом возвращаются в свое же гнездо. То есть если у папы аиста родился аистенок и потом вырос, он вполне себе после полета на юг может вернуться в свое же отцовское гнездо. Вот, мы закончили, наверное,
я закончила вот так вот обозначать веточки коричневым цветом. И теперь возьму черный. Вы можете продолжать коричневым или тоже перейти на черный. Аккуратненько не заезжаем на лапки наших аистов, а то потом мы их не сможем прорисовать. Вот. Интересно, что самое-самое древнее, так скажем, гнездо аистов существовало более 300 лет. Вы представляете, его постоянно достраивали, обновляли. Оно перенесло очень-очень много зим без своих хозяев. Очень интересные аисты птицы. Тоже не заезжаем на наши яйца или червячков, кого вы там нарисовали. И продолжаем обустраивать гнездо для наших птиц. Вот так по-разному заштриховываем. Мы с этим справились. Также сделаем и с перышками. Я уже сказала, что аисты у нас бело-черные. Черный у них хвостик и чуть-чуть крылышек. Поэтому ближе к краешку крылышек мы можем показать перышки. Для этого мы с вами будем полукруглыми движениями имитировать такой узор пера. Черным цветом мы полукругликами заполняем нашего аиста снизу. Сверху мы еще пройдемся акварелькой, поэтому будет очень красиво, я в этом уверена. У вас получается? Я очень надеюсь, что да. Вот так вот мы прорисовали. На что еще может быть похоже? На кольчугу может быть похож этот орнамент. Может быть похож на рыбью чешую, но мы с вами делаем перышки. Вот мы большого аиста прорисовали. Чтобы не обижать маленького, тоже нарисуем ему восковым мелком перья. И хвостик. Так вот, оп-оп-оп. И полукруглыми движениями сделаем ему перышки. А для чего же нам красный мелок, спросите вы? Для того, чтобы мы с вами обрисовали им клювы. Клювы у аистов очень мощные, большие. Внутри циферки 1 мы проводим красный контур и от одной части единички к другой тоже обозначаем этот клюв. Также делаем с маленькой единичкой. Для чего мы это делаем? Чтобы потом краска у нас не растеклась за края и у нас получились аккуратные клювики аистов. Замечательно. Мы с вами закончили рисовать сухими материалами. И теперь приступим к краскам. Берем с вами кисточку какого-нибудь среднего размера. Вот такая у меня кисть. Нам понадобится сейчас красный цвет. Берем красный цвет из вашей палитры акварели. И им прорисовываем клювик аиста. Может быть, у кого-то клювик будет более оранжевый, а у кого-то более красный. Вот давайте сделаем один клювик красным, другой таким оранжевым, чтобы обозначить, что это маленький аистенок. Таким же цветом возьмем и прорисуем ножки. Но для этого нам понадобится более тонкая кисть, чтобы аккуратненько нарисовать их. Берем оранжевый или красный цвет. А можно их вместе смешать, и будет красивый цвет. И, кладя кисточку вертикально, проводим тоненькую линию. Так вот, хоп, и вниз. И у одного аиста, и у второго. Кстати, вы когда-нибудь задумывались о том, куда улетают аисты на зиму? Оказывается, что эти страны у нас находятся в Африке. И улетают еще аисты в Индию. Поверите? Не верите? А я вам говорю. Аисты такие путешественники, они улетают и на континент Африки, и в Индию,
и вообще летают по разным теплым странам, путешествуя зимой, когда все мерзнут. Мы зарисовали нашим аистам ножки. Теперь чуть-чуть поможем их перышкам сделаться еще более красочными. Мы возьмем черный цвет, окунем в водичку и такой полупрозрачной красочкой поверху пройдемся. Если у вас будет заезжать куда-то, не беда, потому что перышки у них очень мягкие и весьма-весьма пушистые. Так вот, хоп-хоп-хоп. И у одного аиста прорисовали хвостик и чуть-чуть крылышко, и у второго. Чтобы показать объем, нам нужно нарисовать тень под крылышком. Мы возьмем и тоже так полупрозрачной кисточкой проведем под одним и под другим крылом. И на ножках так, на полукругликах. Покажем, что они у нас не плоские чашечки, а весьма-весьма объемные птички. Так, с аистами мы закончили. Теперь возьмем любой коричневый цвет, какой у вас есть. У меня вот есть интересные такие оттенки. И будем закрашивать гнездо. Мы набираем на кисточку красочки, тоже полупрозрачно. И вводим спокойно, как нам хочется, потому что наши ветки все равно будет видно. Вот интересные восковые мелки. Да, вот такие интересные у нас есть материалы. Так вот проводим более светлым коричневым снаружи. Если смешать коричневый и черный, то получится вот такой вот более темный коричневый. И им мы закрасим внутреннюю часть гнезда, чтобы показать, что оно у нас тоже такое объемное и большое. Закрашиваем. Аккуратнее с ножками. Мы постараемся их не задеть. Тут кисточку кончиком кисточки кладем и им рисуем. Так, так. Но если у вас не получилось или вы чуть-чуть залезли, ничего страшного, мы с вами обведем все это дело маркером чуть-чуть попозже. Так, гнездом почти закончили. Вот так вот ножки обвели. Яички у нас остались тут так лежать. Вот. Вот такое интересное гнездо получилось. А если чуть-чуть неаккуратно еще закрашивать, то появится ощущение еще большего количества веточек, которые нанесли наши замечательные строители. Так что не боимся и рисуем, не обращая внимания на контур. Вот так. Будет более естественный такой вид нашего гнезда. Вы же знаете, что гнезда они строят высоко-высоко на деревьях. И иногда даже бывает строят их на домах человек. Вот. Мы такие молодцы. Чуть-чуть красочка потекла, но ничего, сделаем из нее веточку. Вот. Для того, чтобы наши аисты получились более красивыми, мы их сейчас обведем маркером. Берем черный маркер. Берем и обводим им глазики аккуратненько. Вот так вот. Из кругликов их сделаю чуть-чуть овальными. Обводим наши круглые головушки. Обводим шейку. Главное, чтобы краска засохла и маркер с ней не соприкасался. Аккуратненько так прорисовываем. Можно обводить не все контуры, как это делаю я вот здесь и вот здесь, да, чтобы у нас аист выглядел более естественно. Обведем крылышко отдельно и обведем отдельно хвостик. Сделаем им 3 основные такие большие пера. Вот. Клювик не будем обводить, потому что мы уже его ввели красным восковым мелком. Сейчас перейдем на большого аиста. Смотрите аккуратнее, не вляпайтесь пока что в гнездышко. Обводим ему ножки, тельце.
Вводим ему аккуратненько крылышко. Шейка соединяем. Чтобы показать перышки, можно поделать небольших засечек вот таких вот, что они у нас такие перьевые товарищи. Аккуратно закрашиваем. Оп. 3 наших перышка нарисовали. Делаем с вами обводку для ножек. Так, чтобы ничего у нас не заходило друг на дружку. Если вам сложно напрямую обвести, возьмите линеечку и обведите по ней. Нам не нужно так много обводить наше гнездо, потому что оно получилось таким замечательным, что уже больше некуда. Поэтому обведем наши лежащие яички в гнезде, а само гнездо чуточку добавим такими линиями фломастера. Снизу немножко введем. Можно не обязательно ровно, у нас же куча веток. И чуточку сверху. Сотрем все совсем ненужные оставшиеся карандашные линии, чтобы они нам не мешали. Ой-ой-ой. Проверим, чтобы у нас краска засохла. И посмотрите, какие замечательные аисты у нас получились. Наша единичка здесь и здесь. Для того, чтобы о ней не забыть, мы ее посильнее обведем. И получим вот таких вот наших замечательных аистов. Вам понравилось рисовать? Я очень надеюсь, что да. Так что присылайте ваши работы к нам на сайт. Если хотите, чтобы мы посмотрели их и ответили на то, какие вы молодцы. Ну а так я говорю вам спасибо большое за урок и до скорых встреч. Всем пока-пока.